Привет, дорогие мои, меня зовут Артур, мы продолжаем проходить The Darkness. В последней серии мы встретились с нашей девушкой Дженни, убедились, что она в безопасности, после чего с нами связался мясник и попросил зайти к нему. Он как раз тут на месте преступления, избавляется от трупов, то есть местный чистильщик, и он вроде как нам должен помочь в этом вопросе, то есть по поводу наших разногласий с дядей Поли, который хотел нас убить. И вот мы добрались-таки до него. Давайте посмотрим. Every cop for a half a mile around probably knows you're here. Fucking cops all I need now, huh? Grab that body, would you? А, труп хватает, ну ладно. Наследили тут, конечно, нещадно. Так, избавляемся от тел. Can't you people make your hits at a reasonable time of the day, huh? You know, they told me there was only one body to dispose of. Dealers from the alley. So what happens? Instead, some moron puts a bullet right between Jeff Hellman's eyes. Fuck. What are you gonna do? Так, мне как сложить? Just drop it in the trunk. I'll take care of it. Ладно. Так, что дальше? О чем ты хотел поговорить со мной? All right. Good enough. What happened to you tonight? Давайте объясним ему, что произошло. I wish the hell I knew, Butch. I don't know. I guess Paulie thinks I'm gunning for his throne. Someone cold cocks me on a takedown at Dino's. Next thing I know, I got the 5th Italian Cavalry riding my ass. You know me, Jackie. I never choose sides. Whatever the problem is, it's up to you and Paulie to solve it. If this gets out of hand, the Chicago families will intervene. When that happens, nobody wins. So you beat Paulie's guys, and he's not a good loser. Now, I wouldn't put it past them to throw Eddie Schroeder on your ass. Так, что за чикагские семьи? Там типа самые крутые итальянские семьи обитаются. They care about two things. Respect and money. Not necessarily in that order. You make the money, you earn their respect. You rock the boat, they throw you in the ocean. Now you listen to me, Jackie. Option is to take down Paulie before he takes you down. Put a big enough dent in his business, the Chicago people will see to it he has an accident. I would never be one to suggest how you do this, but if you ask me, you need to pay a visit to Dutch Oven Harry. Put some holes in him. Dutch Oven Harry? No, never heard of him. Who's Dutch Oven Harry? I'll tell you. Harry is Paulie's biggest dealer of illicit medicine. He works out of a building in Hunter's Point. Now, if I were the kind of man to be involved in things like this, разумный парень. Down Harry, I'd pull all of his merchandise out of the building. But I'm not, see? You don't want to come walking up to their front door. So go through that rundown billiards club. At Whitefish Alley. There's a back door leading to Hunter's Point from there. Ah, fuck. The cops. This is why I don't get involved. Get back inside.
Так, там приехала полиция. Зачем мне возвращаться назад, если мы сейчас можем? Или нам по-любому нужно избавиться от улик, которые там есть? Ты дверь? Что-то это не очень добро было, по-моему. Зачем ты оставил меня на этом месте преступления? Так, новая вещь какая-то. Хорошо. Телефончик, позвоним по нему, как будет время. Так, надо найти укрытие понадежнее. Куда валить? Ой, твою мать! Так, я что-то помню такое. Давай, открывай. Охренеть. Неплохо так. А что же мне делать с ними? Интересно, я обратно могу выйти? Хорошо. Так, ладно. Надо как-то... Так, мне вещь по новой надо брать? Не нужно? Нужно, не нужно. Нужно. Это плохо. Казалось бы, запись идет. Так, наружу я выйти не могу. Так, тихо. Вот отсюда будем их отстреливать. Я думаю, так у меня больше шансов выжить. Выйти, я так понимаю, отсюда не могу. Твою мать. Кто меня вломил опять? Блин. Как мне неудобно с этим управлением. Ах, твою мать. Уф, еще раз. Блин, ты посмотри. А сейчас я сделаю, знаете как, я, пожалуй, выключу весь свет тут. Буду в темноте их вырубать с помощью своих суперсил. В конце концов, в этом наша сила, по-моему. Или нет? Так, хорошо. Блин, еще одна осталась. Где она? А, вот. Лично. Так, ну и что же мне интересно делать? Я, честно говоря, не особо представляю. Они довольно сильные. У меня дело в том, что пока что никаких особых сил-то нету. То есть единственное, вот есть такая штука. Ой, вот такая. Эй, жри его, жри! Ладно, что-то не работает. Видите, в темноте намного сильнее. Значит, так придется действовать. Когда у меня силы кончаются, вот эти вот змеи у меня на плечах втягивают в темноту и как таким образом... Лечит меня, похоже. Хотя могу и ошибаться. То есть придется много думать, похоже. Это хорошо, по-моему. Так, дробовик.
ваши сердца мои. Давай. Никуда не спешим. О, как я отвык целиться. Вы видите, да, я маленько парюсь с этим. Так, давай, братан, давай. Ой, это ж тормоза, бляха-муха, это ж приставка. Почему она тормозит? Так, на таком расстоянии нам, наверное, понадобится все-таки пистолет. Творится с фреймрейтом, я, честно говоря, затрудняюсь сказать. Хорош пистолет этот Коль 911. Блин, ты еще живой, что ли? Ладно, патроны кончились. Так, ты у нас сколько у вас тут таких гадов? Ой-ой-ой-ой. Куда? Тихо, ребята, не надо. Сейчас мне надо маленько восполнить здоровье. Там мой звереныш, по-моему, пока развлекается. Так, что же мне с вами делать тогда? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Как меня сушат-то нещадно. Да, дробовик на таком расстоянии не тащит, честно говоря. Да не вставайте. Тихо, лечимся. Уф, это может быть напряжно. Дай-ка вылезай. Еще фреймрейт скачет, то есть частота кадров на этом месте просто нещадная. Я, честно говоря, не знаю, с чем это связано. Ну да ладно. Вроде как справились. Хотя было не так уж и легко. Это, по-моему, хорошо. Ах. Так, нам, по-моему, метро лучше уходить. Оп, незадача. Ой-ой-ой, как бежать, как бежать? Твою мать, да что ж такое? Что-то я не знаю, куда идти даже. С вертолетом, я так понимаю, связываться бесполезно. Поэтому мы пойдем тогда в эту сторону. Ой, вашу мать, да тут вся полиция города на меня. Тихо, тихо, тихо. Парюсь с управлением еще как никогда. Сдох, наконец-то. Не сдох. Так, вертолет опять. Как бегать? Не совсем помню. Ладно. Куда бежать? Ой, ой, блин, ты чё? Смотрите, как быстро, да как так можно? Чё такое вообще? Ладно, сейчас убежим. Death cannot reach you. Откуда? Так, секунду. Так, продолжаем. Я маленько сократил, чтобы по новой не смотреть на все это. Так, хорошо, запись. В прошлый раз нас тут непонятно каким макаром убили. В этот раз вроде все хорошо. Ладно.
куда иду, вообще не представляю. Просто надо убежать. А мне тут уже написали люди, то есть в личку, что... Подожди, мы тут были. Что это, пожалуй, самое сложное место в игре. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так что, в принципе, неудивительно. Тихо, далеко пошел. Иди доешь его. Ломай его! Что ж это такое? Да чего неудобно местное управление, это просто кошмар какой-то. Но опять же, в принципе, оно, наверное, удобное, но... то, как... Я играю, вот это, скорее всего, коряво. Чисто потому, что я вообще забыл, как играть в DualShock, на DualShock в игры. Я там играл изредка в Uncharted 3, в Infamous побегал. Так, может сюда? Так, ладно, куда идем? Да, у нас проблемы, опять же. Все, отъехал. Хорошо, тут есть, где у напарника вызвать? А вот есть. Иди, братин, помогай нам. Надо лампочку потушить, чтобы ему комфортнее было. Ага, только... Попасть еще проблема там. Так, с такого расстояния я явно не попаду. Вот этим можно. Хорошо. Пока что никаких особых ни способностей, ни оружия, ничего нету, поэтому мне сложно. Дальше вроде как будет легче. Так, давайте себе сердце. Уф, блин, какой геморрой. Приляк, отдохни. Это они удачно дверь открыли. А водила где? А ты еще и девушка. Тогда тебе вот так. Так, ну и тем не менее, мы пришли как раз туда, как показывает практика, куда нам нужно было по заданию, в какой-то бильярдный клуб. Так, друг Поли, капитан Эдди Кротышка, отправил своих продажных копов охотиться на тебя. Однако тебе нужно найти точку охотника и найти дочанина Гарин. А, так, короче, все, мы пришли. Пришли-таки. Listen, the best way to my uncle Paulie's heart is through his rib cage with a meat cleaver. Failing that, you screw up his distribution and let the Chicago people collect on him. Now I've been all over town picking up Paulie's drug money from his street peddlers, but I've never been to Dutch Oven Harry's. Что бы это значило? Так, вы не против, что я тут? Тусую. Ну чё? Давай, заряди. Но. Да не менжуйся, давай. Я уже вижу, как разбить можно. Ну да. Давай, давай, решайся. Молодец, слушай. Так, ладно. Какой-то гадюшник, надо сказать, просто отвратный. Это у нас Стас Михайлов, похоже. Подожди, куда ты пошла? Ёлка. Я с тобой поговорить хотел. Нет, не хочет.
Well, that's a lot of money. So, would it? Well, I guess it would depend on the moose. If it was a genetically altered moose with the brain power equal to a human and capable of speech, I'd have to say yes. Okay. And where would I find such horny, naughty mooses as... Sweden, most likely. Everybody knows that the Swedes are open-minded when it comes to sex. Cross-species sex, too, I'm sure. Yeah, those filthy Swedes. God bless them. Поехал в Швецию, похоже. Ладно. Так, нам, видимо, вот в эту дверь. Да, похоже на то. Нет, тут трущобы какие-то. А через этот бильярдный клуб, похоже, надо пройти. Ты мне ничего не можешь сказать, Мэтти Форхенд? What say you slip me a couple of bucks, hey? Huh? I gotta take a train. Say, you got any liquor on you? Ой, отстань, слышь. Так, ладно, мы в каких трущобах. Там нас полиция ищет по всему городу. Лучше уж в трущобах быть. Подожди, а куда мне идти? Сюда, может? Ты успокойся, слышь. Пока что тьма себя особо не проявляет. Но дальше будет хуже. Тьма не наш союзник, не думайте. Она собирается захватить, собственно, тело и душу Джеки. Ничего хорошего в таком приобретении нет. Так, что за Дима Михайлов? Какой пароль? Спроси о пароле. No one sees Harry without an appointment. Get lost. Так, и как мне туда попасть тогда? Нахрен твой пароль, блин. Возможно, тут есть какая-то... Что-то да есть. Ну ладно, я думаю, мы закончим на этом эту серию. В следующей уже будем разбираться, что да как туда попасть. Но это будет в следующей серии. Пока что все прикольно. С вами был Артур. Всего хорошего. Пока-пока-пока.